Храп может быть следствием нескольких причин. Это может быть абсолютно доброкачественная ситуация, связанная с особенностями строения дыхательных путей или, скажем, с нарушением дыхания через нос у пациентов с хроническими ринитами или искривлением носовой перегородки, а также храп может быть следствием или проявлением довольно серьезного медицинского заболевания, это нарушение дыхания во сне, и тогда такой пациент должен пройти полноценное обследование и лечение. Сам по себе храп чаще всего устраняется за счет нормализации массы тела, за счет посещения лор-врача и определенных процедур, либо закапываемых или принимаемых препаратов. Если же храп сопровождает нарушение дыхания во сне, то это отдельное лечение уже, собственно, причины этого, которая заключается в снижении массы тела и в определенных манипуляциях, связанных с улучшением проходимости дыхательных путей, либо с лечением, скажем, тяжелой сердечной недостаточности, которая тоже может приводить к нарушению дыхания во сне и храпу. И тогда он будет проходить, но этим должен заниматься уже врач.